Вот такой совершенно необычный цикламен, сорт Банфирис Кармин. Очень нежный, никак не хочет не то что семена давать, и расти-то не очень хочет. Вот у меня было 3 экземпляра. В результате 2 погибло. Как я за ними не ухаживала, все равно погибли. И вот последний остался. Ну вот пока 3 цветочка выпустил, есть там еще бутоны. Посмотрим дальше.